Давайте все-таки обозначим хоть лаконично, что отбывается в Беларуси на угол, так уж на нашем мове слова шеф загали. Mm -hmm. В принципе, когда там есть Лукашенко, типа на выборах, так, то на угол выборов быть не может по широким причинам. Поэтому можно обозначить, в Вене все просто, я думаю, вы разумеете, что отбывается в Беларуси. Это выборший фарс в умовах гибридной войны РФ пред Беларуси. Белорусы не уникальные, натуральные, они не мощно ввертывают увагу на эту гибридную войну. <говорит> вот, когда знают вы с такой этой можете погодиться, то, разумеется, что должны быть и сценаристы, всего этого, так. Ну, и натуральная диктатура Лукашенко, что означало ранее, так, все это были фарсы, что и он абсолютно был головным, так, и сценар был, докладно его. А уже Кремль лубянка просто его подтрымливала вы знаете, что выборы демократичные были только в 1994 году, в которых примал удел, и Зиновский славиш Поздняк, якого, в принципе, не ваш коллега. Ну, кибель, по... э, Так, так, покрыл потому Бо Поздняк вымышлен был в 1996 году годе съехать из Беларуси. Так, а что же его покрыл? Я не крыл, да? У него зараз, он то, что говорит, он дивные вещи говорит. А про это трошки сгодом. Доброе. Да. Вот как раз меня интересно, что он говорит, потому что я вот так само читаю. Вот, э, добра, значит. Так вот, вертаемся. И он был просто монополистом в этой сфере. А и он так сам уже старый робец, взрослый уже видите, 66 годов, так, уже все сумно, другим все это идет, так. Я сказал Алексеевич, но ну просто это, она по-российски, я по-российски процитую, так, что он политическому животному уже просто начал так, э, нюх сгубил, вот русскую разум. Мы были редкой организацией Беларуси, которая закликала вот на те митинги, которые вы бачили по телевизору в конце года. И выводили столько людей, сколько могли, выводить разом с нашими э, нашими патриотичными силами. Я сам особисто на всех митингах я их выступал. И вот когда шла зачистка уже белорусской оппозиции, уже не мающее абсолютно никакого законного права, мне уже в люто месяц, только так, после того, как Помпео улетел из Минска. Вот, дали 45 суток как раз за выступы на этих митингах. Но мне эти сутки и зараз весь. Я тут не уникальный, потому что практически всем, кто там выступал, так, так само понадавали суток. Вы, может, ведаете так, долю Павла Северинца, которому там больше 100 суток уже дали, это так само ранее Николе не было, так. Просто он зараз трапил в турму, там, там по 15 суток все дают и дают, и практически официально так, катавань. К чему я? Потому что еще до того, как Лукашенко призначил э, дату выборов, так, э, практически вся белорусская политическая оппозиция была под страшными репрессиями. И по широку формальных речей, так, ну просто не могла уже принимать удел самих выборов. Ребят Кандидаты, которые сегодня смысла. есть, так, это самое, яны, так само связаны с тем просто характером политической влады Александра Лукашенко. Вот что сдалось 10 липня 1994 -го года. Вот тогда керавництво Белорусского народного фронта, как я чувствовал Позняк, я тогда был керавником экономической структуры, вот мы достаточно добро сориентировались в ситуации, мы лечили, что это про Лукашенко до выборов демократичным шляхом пришло среднее и звено былых советских спецслужб. Посмотрите биографию, то там у нас бодялся так, что отбывался приход Путина в России, в принципе, можете решить, что это самое. В такой ситуации, разумеется, незусимые все люди вольные, грубо говоря, потому что я кажу, что коли не мать демократии, коли с 96 -го года, с листопада 96 -го года, белорусский народ реально позбавлен права выбирать владу. А он хочет этого Конечно. Просто просто контекст, что происходит в Беларуси. что ждут, что там будет Майдан, Майдана в Беларуси не будет. Не факт. Украина практически николи не вплывала на белорусские подеи. Правда. Одиное, что мы за все дотрапляли хвалю, то а когда у вас шла контрреволюция, вот это нас накрывало с головой на великий жаль. И зараз же основной пропагандой, которой занимается еще и Лукашенко, и Путин, так, это именно это страх Майдана, про это говорить. Ну, Крыл нам было, знаете, я спокойнее ставлю за всех процессов, потому что я керовал белорусской группой еще на Померанчевой революции. И тогда два месяца тут на в наметах жил, так выступал э, со сценой Майдана по час революции годности. Так. И вот у меня был каким-то момент такой вельмитикавый. Уже когда революция отбылась, я в Киеве иду по Майдану, а тут с кожаного кутка так, сипатый знакомый голос. Это знакомитое интервью Александра Лукашенко. Шустеру, да, которые показали практически все каналы. Когда он там оказалось, что союзником Украины являются не белорусский народ, а вот гибридный наш союзник Александр Лукашенко. Тому, разумеется, в Украине еще придется пройти той шляк, когда она хоть некую внятную доктрину, так, что у вас там робится на полночь от вас. Что формует порядок денный завтрашнего дня в Беларуси? Чи есть люди, которые будут готовы к Робити перетворення, uh -huh. тому що основна частина людей, як я розумію, вона дуже паттерналістсько налаштована. Там деякі, деякі законсервований Радянський Союз в деяких речах лишився. І для них це буде величезний стрес, тому що ну, в Україні мало хто може пережити стрес. Так? Знаєте, що то я нагадало? так. Я читав кілька років тому назад розважання російського одного профессора, так, что когда бы полночная и поведенная Корея бы обедналась, то полночные корейцы были просто несчастны. Вы не привыкли до этого жить. Я не думаю так, в таких категориях, бо я отсюда на разумею, в чем вот, например, разница с вами Беларуси. И четко пояснял в Янукович, когда у вас было модно, так, вот когда у нас такая диктатура, у вас в Украине будет такая диктатура, побудованная Лукашенко. Я отказал просто, так. Для этого Треба было тогда повеличить три раза колькость милиции, и, отповедно, взросла бы колькость людей, которые в турмах. Не знаю, кто выживет в тех катаклизмах, которые зараз будут, они все равно будут, и на великий жаль, так, тут навряд ли все будет мирным шляхом, потому что сами подеи так отбываются, а не так, как я хочу, так. Олеж, я глубоко переконан, что мы звучайные люди белорусы. И ну, при наявности такого механизма, как выборы, которого мы позбавлены, так, рано или поздно мы владу сформуем. Инше справа какой доктрины будут притримувать люди, которые будут выигрывать выборы. Но ну, это как раз выборы и могли бы показать. Покуль Беларусь загнана не в Советский Союз. Это модификация. Это не только ГБшная полицейская держава. Там так само, как по всем свете, великую роль отыгрывают гроши. Вот, потому что давно отбылся процесс монетизации своей политической власти. Вы поглядите, по законодавству Лукашенко же как султан. Правильно? Правильно, так. Тому, в отрозне от Украины, там не может быть конкуренции на зоне олигархов. Больше того, там олигархи, ведь сейчас тусуются, так само Лукашенко. И это так само во внутренние процессы Беларуси приносит так, полный привкус. Когда мы вернемся хоть минимально к системе, когда от людей хоть что-то будет залежать, я не знаю. Но мы рано или типа, поздно вернемся. Конкурентной политики в Беларуси имеет. Ну, это, это реальность? Абсолютно реальность. реальность. Больше того, уже коли конкретно, это, я думаю, вам самим интересно. Вот эти люди, которые выходят на улицы Менска, они разные. Не крутится, будь ласка, потому что камера... Да, пробачьте, они разные, разумеется, потому что тут не только регистрация кандидата, все-таки достаточно мощные и репрессии, вот, и есть реальное, что вы не говорили, и ненависть просто до Лукашенко. Это все сплетается, криво. есть такие протестные деяния. Так, это разумело. Я просто глядел по прозвищах, и частку людей я просто особисто ведаю, то, что давали ночью, кто затриманы. Вот, ясно, что вот кого прихильников там, кандидату, я не ведаю, это уже новые люди. вот, например, мы так само швейшас пробуем, так все-таки перейти от авторитарного режима Александра Лукашенко так, до демократии. хотя бы какой-то участковой демократии. Натурально этой программы есть. Ты даже Мы... видим эту демократию. Mm? Демократию да взяты. Щоб Я, ви казал, це реально ну, Крім демократів, треба економістів, uh -huh. да. Рин, ринковиків, ну, якщо реформи. Енергетична безпека, ну, там правова, правова система, правова система, суд. не ж демократії ну, треба почати. Слухайте. От якраз тий шекаліїв ще Пазняк, так, у 94-му році. Я зараз антієвропейську риторику вимкнув. Секундочку. Мы можем вернуться к этой теме, когда захотите. Вот, значит, в 1994 году, когда Лукашенко пришел, так у нас же ситуация совсем была легче в Украине. Это все залежит так, от людей, которые при владе раскладка. Да, Украина с 1996 -го года не имеет права убирать владку, конечно, идет деградация. Я же сказал, вот, что отбывается монетизация политической влады, так, Досково ведомый вот, экономист Романчук, он шел кандидатом в 2010 году от Динамной Гражданской партии, что было для него особисто кепско. Вот и он недавно он написал, что по великому рахунку высшего вот слоя лукашенковского режима, это, к 10 тысяч человек, и они по великому рахунку распиливают коля 10 миллиардов долларов. Ну, это ответ на вопрос. Вот. Вот, yeah. вот и все. И за эти 10 миллиардов долларов они будут биться до остальной крови. И вот часть кандидатов совсем недавно была в этом лику. Вот, yeah. вот yeah. это все. Да, вот это основное он же Газпромовский, взагалі. Так, да. хлопчик. Ну, так який це як Так його не зареєстрували як кандидата. Ну кандидатом. Це блогер, тому. дружину зареєстрували. А от цей Сергій Тихановський. Тихановський, Так, да, є фотка ну, в нас його, і, щоб показати. Ну, слухайте, хто ну, він. його риторика теж ну, ну, про московська. Ну, в принципі, якраз я за всіх, хто кандидат і є, так, не знайом тільки о, з Бабариком. Тож ципкало я думаю, що незнайомі. Не угу. Потому что Цыпкалу я ведал еще в те 90 90-е годы, когда он был в команде Лукашенко. Так, я же скажу это предопошный, по моих дадинах, человек команды Лукашенко, который еще есть. Так. А Тихановский был у нас на акциях суперинтеграции. И, в принципе, на вот там крышку у меня конфликтом был. Так. Вот. Но то другое речь больше интересное. Так. Штучность самой схемы, которая реализуется в Беларуси. Потому что сроблено это было на ваших вачах. Никто этих людей не разглядал еще в квитне месяце, красавику по белоруску, так? А с мая никого, кроме их, типа не осталось. кого вы имеете на увазі кандидатов? Тройку, почему? Тройку как раз кандидатов. Тихановский, это, э, ну, э, Мы приехали уже в этот момент, что это кандидаты, которые, ну, то, в принципе, все имеют про нарративы, Москва разгойдует. Для Москвы Лукашенко ворог. Ну, так само они загоняют такую самую паску, как и Янукович, так? Це ну, братки, Разумієте, розумієте? які братки. Ну, що, пробачте, браток бере так, у них банк на 3 мільярди долярів. І Москва спокійно ну, доставить. З цих деталь знову не дивно, тому що є режим, який збудований, режим Путіна, ви знаєте, як він збудований. Так. Дивіться, тут є ще один нюанс, треба розуміти, що революційні зміни, вони ж не одномоментні. І ви кажете, там от будуть вибори, ці вибори навряд чи змінять щось. От якраз найголовніше спровадить, що покучають. Навіть части, ви кажете, що будуть, будуть карколомні події. Ну, у вас вже було в 2005-му, правда, Шост. в му на Майдані там малі посиділи, а потім їх там знесли. Зима була, правда. І познаходили, ніби ж Ну, це звичайно така практика була. Ну, Бо, це та, була зима а Соковік, 2006 року. Ну, ну, окей. Ну, все одно холодно було. Страшно холодно. І тут треба розуміти, що до чого це все може прийти, і, і, і хто готовий взяти на себе відповідальність. Ну, в майбутньому я навіть за серпень навіть і не питаю. Чому? І серпень так само, справотичний. Що, що думаєте, зміниться щось в Білорусі, Нет, в серпні місяці? Зокрема, Лукашенки, так, і про Путінський, все-таки реально є білоруський народ. Я по нему... Хочу познайомитися. Приезжайте как-нибудь. Ну, я, мы не могу. Вот именно это, когда мы вызовем, сразу не дайте мне ну, сказать. Это небезопасно ездить. В зараз так, Потому что это союзная держава с Да, и зараз официально уже огульный визовый режим. Лавров э, подписал с Макеем. Под шумок вот этой все в их канале. Але так, все равно есть белорусские национальные интересы, и есть еще политические силы внутри Беларуси, которые их отстоивают. То, что на этих выборах они не представлены, это так само реальность. Але вот ты, кто выходит, там и националистов. Вот я глядел как раз ночью, а мать, что не спал сегодня, глядел разные видео, так. Вот у вас звучало все по-российски, периодично звучала и ганьба, потому что это две мовы. Mm -hmm. вот, белорусская мова на улицах, а okay. и чу. Але остается, вот за все это только российская опошним Это так самый, видимо, важный момент. Беларусь, она не мертвая, красивая и про смену Влады. Дай Боже. Дай Боже. Же, но Ж... треба план. Но это не план. Но треба план. Дуже треба план. Я как раз да, ближе да. до реалистов. Роман, это абсолютно докладно, потому что иначе что ты просто означаешь, что нет народа, до кого она беларусь. Добре, я тогда скажу уже на сам кінець, что в Беларуси можны изменения после того, как падает режим Путина и изменения будут в России. Не факт, таки. Ну, да, Это, разумеется, история, она все-таки такая речь, что и то, что было, так, и то, что будет, может быть, в разных вариантов. И уже справа, что зараз верогодность вельмикевских вариантов вельми велика.